Всем привет! Сегодня у меня в ремонт попал ноутбук Sony. Это 13-дюймовая топовая модель. Так, индекс VPC S13Z9R. Сейчас покажу, как ее разобрать. Переворачиваем, снимаем аккумулятор. Откручиваем два лючка, жесткий диск, память. Так, надо отвертку потоньше. Его уже разбирали, смотрю, винты не родные или перепутанные. Вообще что-то... тут ножку потеряли. Так, тут память, а тут жесткий диск. Снимем жесткий диск, чтобы он нам не мешал. Тоже, смотри, потеряли винты. Жесткий диск снимаем. Также снимем на всякий случай память. Будем выкручивать винты по периметру, здесь. Буду в это время комментировать, если они там отличаются как-то. Я еще раз повторяю, они все здесь, мне кажется, перепутаны. Так, возьму потом шатырку. Тут поменьше винтики, 3 штучки. Тут пока все идут одинаковые. Как-то маленький. Вот. Эти помощнее винты, 2. Они, наверное, держат петли. Видите, какие они длинные. Второй такой. Сейчас посмотрим. Ага, вот здесь еще. Два небольших винта. И вот здесь. Стандартные длинные. Это сейчас уже выкрутили. Только вытащим. Так, вроде бы все. Переключаем, будем пробовать разбирать. Так.
аккуратно надо поддеть клавиатуру. Она тут очень с маленьким зазорчиком, чтобы не повредить ее. Соединяем клавиатуру и отставляем ее в сторону. Будем выкручивать так Wi-Fi модуль. Видите, как нестандартный Wi-Fi модуль тут под клавиатурой находится. Так, Wi-Fi модуль мы сняли. Посмотрим, что мы сделаем с вот этим шлейфом. Так вот мы его отсоединяем. Пусть пока он... Тогда уже, естественно, все остальные подсоединяем. Открываем и вытаскиваем аккуратно, чтобы не повредить дорожки. Так, я смотрю, винтовки что-то больше нет. Значит, можно пробовать раскрыть корпус. Берем что-то не острое и пробуем расщелкивать защелки. Снимаем. Ага, вот видите, под карточкой еще один есть винт. Такие тонкие винты, что надо еще, наверное, более мелкую отвертку для них взять. Вот. После этого тут не верхняя крышка снимается, а нижняя. Вот она вот такая вот. Отсоединим этот разъем, или он даже не был подсоединен. Это я вам не скажу. Это разъем док-станции. Убираем эту крышку. Вот что из себя представляет ноутбук. Снимаем Blu-ray. Тут, кстати, Blu-ray. Будем теперь разбирать. В принципе, для чистки это все не надо. Достаточно снять вот радиатор, что мы сейчас и сделаем. Радиатор на процессоре и видеокарте. Так, чтобы не мешало шлейф матрицы и сам вентилятор. Шлейф матрицы отсоединили, убрали в сторону. Сейчас снимаем процессор. Так. О, КПТ 8. В такой ноутбук. Отлично. Вот. i7 процессор. Собственной персоной. Так, отсоединяем вот этот шлейф. Вытаскиваем его. Отсоединяем вот этот разъем. Батарейку не отсоединяем. Так, ага. Что-то у нас горело. Это кусок клея. Ладно, разберемся, когда снимем. Все, забываю, что здесь надо тоньше отвертка.
Включим вот это все. Я думаю, вот эту плату будет удобно снять. Такие вот, видите, плоские винты с большой шляпкой. Sony любит повыделываться, не все как у людей. Так. Тут есть шлейф. Мы его отсоединили аккуратно. Дальше выкручиваем. Возможно, эти винты не надо было выкручивать, но сейчас время покажет. Когда мы все отсоединим. Так, вот тут мы уже открутили. Мы вытащили. Тут у нас разъем. Так снимается или надо тоже открутить? Все, после этих двух винтов разъемы отсоединились. Вот такая вот платка. Тут карта, сим-карта. Винтик выпал. Собственно, вот такая вот деталь. Вот эти плоские надо было все-таки выкручивать. Вот эти можно не выкручивать. А эти три надо было. Так, отставляем. Смотрим, на чем держится эта плата. Что еще мешает? Ага, вот винтик. И вот. Винтик. Аккуратно берем и снимаем. Вот такая вот. Дальше разбирать его не буду. Это тачпад в основном только плата. Ну, просто я вам покажу, что здесь, но не вижу смысла разбирать это все сейчас. Поэтому я отставляю эту часть ноутбука. Вот материнская плата, с которой буду разбираться. Так она выглядит с одной стороны. Так она выглядит с другой стороны. Ага, замечательно. Вот. На этом разборка ноутбука закончена. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока.